Приветствую всех на моем канале Петельки из Амстердама. Все о вязании для начинающих и опытных рукодельниц. Сегодня мы начнем с вами большую работу. Значит, кто захочет, конечно, вместе со мной. Мы будем вязать худи. Значит, я связала уже сама вот этот большой худи для моего сына. Это размер 48-50, российский размер, да, или, скажем, М-ка, европейский. Часть уже я выкладывала на своем канале, вы видели, да, я выкладывала, как делать двойную кромочную петельку, как закрывать вот так вот красиво петли, как вяжется вот эти вот карманы. Это я все выкладываю уже по частям. Капюшон как вяжется, да. И думаю, что на этом я ограничусь. Ну, многие стали задавать вопросы, а где же сам мастер-класс? Мы тоже хотим связать полностью. Вот, поэтому я решила связать, все-таки сделать мастер-класс по этому изделию, да. Еще хочу сказать, видите, здесь красивое такое вот получилось японское плечо. Ну, в общем, как бы изделие получилось очень хорошим, да. Но так как я решила, что второе большое, конечно, я худи вязать уже не буду, я свяжу маленький размер, да, вот понимаете, один в один я связала маленький размер. Это для внука. Значит, получается, у меня сыну и внуку я связала одинаковые изделия. И вот этот маленький худи мы будем с вами вязать вместе, но я буду вам рассказывать все размеры или как я делала для большого. И поэтому, подставляя свои мерки, вы также сможете связать. Значит, получился изделие очень красивое, мне нравится, симпатично. Вот карманчики красивые, да, капюшон очень хорошо получился. Он такой вот, видите, не сразу как бы начинается, а со стоечкой, да, немножко поднимается под горлышко. Потом сшивала я молнию, тоже я сделала с другой стороны вот такую красивую планочку. Посмотрите, молния полностью закрыта. Конечно, это все стоит времени, усилий, да, усидчивости, но результат получается очень хороший, и поэтому я буду очень рада, если вы захотите со мной вместе связать вот такое изделие, да. Вот здесь я поставила стопоры на шнурочки, так же, как вяжешь шнурочки, я тоже все это расскажу. В общем, короче говоря, я все по частям расскажу, буду вязать маленькие и параллельно буду говорить, как вяжется взрослый худи. Теперь немножко о нитках. Использовала я вот такую пряжу. Это Alize Superlana Classic. Здесь всего 25% шерсти и 75% акрила. Вяжется эта пряжа очень легко. Хорошо в руках. Вот как бы, знаете, есть, которые вяжешь и не очень нравится, а вот это прямо вяжешь и все нравится. Значит, здесь в этой моточки, значит, в 100 граммах 280 метров. И вязала я спицами 3 миллиметра. 3, да? Я думаю, что да, 3 миллиметра. Вот, значит, ушло у меня вот на эти два изделия. У меня было, я сначала купила килограмм, это 10 мотков по 100 грамм. И мне чуть-чуть не хватило на 2, я один моточек докупила. И, короче говоря, получилось у меня на 2 изделия, получилось килограмм 100. Значит, 11 мотков, от 11 моточек у меня осталось буквально чуть-чуть. И получилось где-то примерно чуть меньше, чем 800 грамм на большой свитер, а все остальное на маленький там 300 грамм, да, ну вот как-то так вот у меня расходы получились. Вот. Заказывала я отдельно молнии. Разъемные я хотела, мне хотелось, чтобы расстегивались, ну, в смысле разъемные, и с двух сторон, чтобы они расстегивались, да, и сверху, и снизу. Молнии, конечно, лучше, если получится заказать размер нужный, но мне пришлось их обрезать, и там я расскажу, как я это делала. Вот, в принципе, все, что я хотела вам показать, то есть рассказать предварительно. Кому нравится, пожалуйста, мы приступим к мастер-классу и будем по частям вязать вот такие красивые изделия. Сегодня мы начнем с вами вязать худи вот этой полупатентной резинкой с капюшоном, с накладными карманами и вот таким вот японским плечом. Вот посмотрите, как он красиво здесь все смотрится. Кто следит за моим каналом, знает, что я начала вязать этот проект. Я вяжу на размер 48-50 мужской, это, естественно, худи, да, вот, или М-ка, объем груди
здесь по кругу 112 сантиметров. Это с припусками на свободное облегание, потому что худи должно быть такой быть свободный, да. Значит, у меня почти готово, мне осталось только вшить молнию. Вот поэтому я решила начать вязать вместе с вами, чтобы тот, кто хочет такой же связать, кому понравилось, мог начать вместе со мной. Но я не буду вязать сейчас такого большого размера, я буду вязать на внука, внуку 3 годика, но буду давать вам мерки, так же, как можно вязать на большой. Понимаете, что большой просто там длиннее, там шире и больше припусков, ну, как бы вот такая разница, да. Я вам буду давать размеры, и вы сможете вязать и большой размер. Первый свитер я вязала, или худи, вязала вот такие вот у меня мерки, значит, объем пополам 56, без проймы здесь 47 сантиметров, объем вот здесь по горлышку 20 сантиметров и плечи 12. И высота здесь у меня, значит, 40 сантиметров, это вместе с резиночкой. И забыла я указать, да, и размер проймы вот здесь у меня 20 сантиметров. Это на большой размер. Вы возьмите свой какой-нибудь, если вы хотите уже вязать конкретному человеку, у вас есть его любимая вещь, которая хорошо на нем сидит, вы можете просто вот эти размеры все переснять. Только имейте в виду, что здесь у меня спущенное плечо. Не всточной рукав будет, а именно спущенное плечо. Да, вот оно не очень сильно, но тем не менее оно спущенное плечо у меня. Почему это имеет значение? Потому что по-другому вяжется рукав. Вот. И, значит, вы померьте свои размеры, и мы начнем вязать. Я буду вязать сейчас вот на такие размеры. Это, значит, на мальчика 3 лет. Объем груди 35 пополам с припусками на свободное облегание. Размер шеи 14 сантиметров, по 9 сантиметров плечи. Но самый важный размер, когда мы начинаем сейчас вязать, это, значит, вот по горловине вот этот размер, по груди вот этот размер и высота проймы, естественно, да. Ну и дальше потом высота изделия. Значит, вот это у меня и спинка, и перед, только вырез по горловинке совершенно другой. Значит, вы вяжете образец. Вот я уже связала образец. Это полупатентная резинка. Значит, если кто не знает, как она вяжется, пожалуйста, я оставлю ссылку. У меня есть отдельное видео снято, потому что не хочу сейчас на это терять времени. Вяжете образец и обязательно его стираете, потому что полупатентная резинка очень коварная. Если вы ее не постираете, сделаете расчеты на нестиранном образце, у вас может быть нехорошо получиться дальше по размеру. Вот, значит, вы стираете, ищете свою плотность вязания, определяете. Так, я вяжу из такой вот пряжи Alize Superlana Classic. Это не чистая шерсть, это 25% шерсти всего. И, значит, здесь у меня получается в 100 граммах 280 метров. Значит, если кому интересно, это цвет номер 207. И вязать я буду спицами. Вот у меня спицы 3 миллиметра. И причем этими спицами вяжется все, как резинка, внизу по рукавам, так и основное изделие. И теперь, после того, как вы рассчитали плотность вязания, у меня в 1 сантиметре 1,9 петель. Вы определяете, сколько вам петель надо набрать по горлышку. Вот я 14 умножаю на свою плотность вязания, и у меня там получилось что-то через запятой, но это число у вас должно быть нечетным. Вот, пожалуйста, вы также рассчитайте, сколько вам надо набрать здесь петель, исходя из вашего размера. Вот если из большого размера, то у меня здесь 39 петель. Если здесь, то всего 27 петель. Итак, и мы берем спицы наши, берем нашу ниточку и начинаем набирать самым обычным способом. Я наберу сейчас 27 петель. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 6, 27. Вот. И сейчас мы начнем. Первый ряд будет идти у нас по изнанке. По изнанке. И, значит, что мы делаем в первом ряду? Кромочную я снимаю.
И очень важно, чтобы в лицевом ряду после кромочной сразу шла изнаночная петля. Поэтому по изнанке она должна быть лицевой. Вот я ее провязываю. Лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная. И так мы вяжем до конца ряда. И в конце ряда, если вы все правильно рассчитали, у вас тоже должно закончиться лицевой и кромочной. Значит, сейчас мы проверим, правильно ли я рассчитала. Ну, надеюсь, что все правильно. Так, почти мы дошли до конца ряда. Вот у меня изнаночная, теперь у меня лицевая и кромочная. Все. Это мы связали с вами с изнанки. Теперь по лицу мы начнем вязать наш узор и начнем прибавлять петли. Прибавляются петли здесь при этом способе вязания именно при патентной резинке. Это именно, то есть полупатентная резинка. Обычно японское плечо вяжется, добавляются петли в каждом ряду, но при вот этом узоре в каждом втором ряду. Пожалуйста, обратите на это внимание. И что мы дальше с вами делаем? А теперь мы возьмем с вами два маркера и повесим их. С каждой стороны отступает 4 петельки. Здесь справа у нас перед лицевой петлей, а слева у нас 1, 2, 3, 4, как бы после лицевой петли. Да? Вот здесь у нас между маркером начинается отрезок лицевых петель. И сейчас мы начнем прибавлять с вами петли. Это мы будем делать в каждом втором ряду. То есть в лицевом. При вязании полупатентной резинки мы будем добавлять в каждом втором ряду. И что мы сейчас делаем? Мы начинаем вязать кромочную, я снимаю, и уже начинаем вязать сразу наш рисунок. Это изнаночную мы снимаем с накидом, лицевую мы провязываем. Изнаночную мы снимаем с накидом, переносим маркер. И теперь вот с этой лицевой петлей, значит, здесь справа мы будем из нее делать новую петлю, но после того, как мы ее провяжем. Вот я ее провязала лицевой, и теперь я беру на ряд ниже, подхватываю петельку, вешаю ее и смотрю, какой петлей я должна это провязать, чтобы рисунок у нас совпадал. Рисунок мы должны вот соблюдать вот на этой спице. У меня вот лицевая, изнаночная, значит, вот эта петля должна быть лицевой. Вот я ее лицевой и провязываю. И дальше продолжаю вязать по рисунку. Изнаночную снимаю с накидом, лицевую провязываю. Изнаночную снимаю, лицевую провязываю. Изнаночную снимаю, лицевую провязываю. Изнаночную снимаю, лицевую провязываю. Итак, мы с вами вяжем опять до лицевой петли, которая теперь у нас находится не за маркером, а перед маркером. И вот мы теперь из нее будем делать новую петельку. Здесь мы закончили изнаночной, значит, мы сейчас будем делать лицевую. Мы опять подхватываем на ряд ниже, провязываем ее лицевой, следующую тоже лицевой, переносим маркер и вяжем изнаночная, лицевая, изнаночная и кромочную провязываем изнаночный бабушкин способ. Это вот мы сделали первую прибавку, это у нас первый ряд, если мы не считаем нашу установочную. Второй ряд мы разворачиваемся, и второй ряд мы вяжем просто по рисунку, да, ничего не прибавляя. Лицевую с накидом, лицевой, изнаночную, изнаночную, лицевую с накидом, лицевой, изнаночную, изнаночную. Здесь у нас получилось 2 изнаночных, потому что мы добавили одну петельку. Дальше все по рисунку. Сейчас давайте я довяжу до конца ряда и покажу вам, как делаются прибавки, когда нам надо будет уже прибавлять изнаночную петлю. Так, этот ряд я довязала. Второй, теперь у нас третий ряд. В третьем ряду нечетным мы опять будем делать с вами прибавки. Значит, кромочную мы снимаем, дальше изнаночную снимаем с накидом, лицевую провязываем. Изнаночную снимаем с накидом, лицевую провязываем.
И вот из этой лицевой мы будем делать опять новую петлю. Вот на ряд ниже мы поднимаем, вешаем на левую спицу и смотрим. Нам ее надо провязать изнаночной по рисунку. Значит, я ее снимаю с накидом, как будто это изнаночная, и дальше вяжу опять все по рисунку до конца ряда, там, где мы будем делать опять с вами прибавление. Так, вот мы закончили. Вот эта лицевая, которая у нас перед марком. Из нее мы должны сделать следующее. Опять я беру на ряд ниже, одеваю на левую спицу и смотрю. Она должна быть у меня изнаночной, потому что здесь закончилась лицевой. Поэтому я ее переснимаю с накидом, лицевую провязываю лицевой, переношу маркер и дальше опять все по рисунку. Так, это у нас был третий ряд. Значит, четвертый ряд мы провязываем, ничего не прибавляем. Итак, дальше будем вязать с вами до тех пор, пока у нас с вами не будет необходимого количества петель. Вот у меня в данном случае должно быть 61 петля. Единственное, что 61 петля, здесь 27 петель. Сейчас мы посчитаем. 61 минус 27, здесь 4, 34. Значит, мы прибавим 17 раз. А 17 раз это нечетное число. Надо прибавить четное число петель. Поэтому давайте сначала мы сделаем, чтобы у нас было 59 петель. То есть, чтобы мы прибавили четное число петель, чтобы у нас рисунок не поменялся, да, потому что у нас лицевая изнаночная, лицевая изнаночная. Мы должны прибавить четное количество петель, чтобы рисунок наш не поменялся. Значит, я сейчас буду вязать до того момента, пока у меня на спицах не будет 59 петель. Значит, в данном случае здесь должно быть 91 петля у меня в большом изделии. Здесь можем тоже посчитать. 91 минус 39, здесь у нас 2. 5, 52 на 2, 26. Здесь мы прибавляем 26. Значит, здесь все нормально. Здесь можно оставить 91. Значит, продолжаем работать. Набираем, вяжем наше изделие, прибавляя каждый раз в нечетном ряду по одной петле справа и слева. И когда у вас получится нужное количество петель, мы с вами встретимся. Ну вот, я довязала свою спинку, получила нужное количество петель. Вот здесь я закончила прибавлять петли и даже связала кусочек уже по прямой. Сколько вязать по прямой, я сейчас вам все расскажу, вы не пугайтесь. Вот посмотрите, как смотрится по отношению к большому изделию. Естественно, здесь вот скосы плечей намного длиннее и все больше, но тем не менее вязать можно что маленькое изделие, что большое, по одному алгоритму. И значит, что у меня получилось? Я говорила, что я скорее всего сделаю 59 петель. Вот, но мне показалось это маловато, я все-таки связала, у меня теперь 63 петли. Вот, поэтому дальше. Вы понимаете, что мы теперь должны вязать вот это наше изделие до того места, где у нас начнется уже соединение спинки с передом, вот до конца проймы. Но перед этим мы должны здесь вот добавить петель на нашу пройму. И чтобы знать, когда начинать вот эту добавку, чтобы мы правильно вошли в размер, значит, мы сделаем такие расчеты. Вот у меня по пройме, вот здесь, по 1,5 сантиметра я взяла, по выкройке у меня, да, это у меня 4 петли и 4 петли. Значит, я вот на этом промежутке должна добавить с одной стороны 4 петли и с другой стороны 4 петли. Вот я пишу, что надо добавить по 4 петли с каждой стороны. Это вы рассчитаете, сколько у вас, да? Дальше. Добавлять я буду в каждом 4-м ряду, то есть 4 ряда добавка, 4 ряда добавка. То есть мне нужно связать, чтобы добавить 4 раза, мне надо связать 16 рядов. А 16 рядов по моей плотности это примерно 4 сантиметра. Значит, от этого места до проймы у меня 15 сантиметров. И не довязывая 4 сантиметра, я начну делать свои прибавки. Значит, если от этого места, вот от этого,
Вот от этого. Я провяжу 11 сантиметров по моей выкройке, 11 сантиметров. И последние 4 сантиметра я буду делать прибавки в каждом 4 ряду по одной петле с каждой стороны. То есть я должна прибавить всего 8 петель, да? 4 с одной у меня получится, 4 с другой. И общее количество петель у меня теперь будет, если я сделала, у меня 63 уже, значит, если я прибавлю еще 8, и у меня будет 71 петля. Не 67, как я рассчитывала, а 71. Ну, я думаю, это не страшно. Значит, что у нас с большим размером? Здесь то же самое, да? У вас всего... У меня вот по большому моему худи было всего здесь 23 сантиметра. Я буду прибавлять 8 петель, по 8 петель с каждой стороны здесь, потому что у меня 4,5, здесь больше у меня. У меня получалось 4,5, если умножить на мою плотность, там может быть 9 петель, но так как мне надо четное количество, я прибавлю по 8 петель. Или вы можете 10 петель, да? Но если будет немножко узковато, можно потом на подрезах добавить. Поэтому я сейчас буду делать по 8 петель с каждой стороны. 8 петель. Это у меня 32 ряда. Потому что мы будем в каждом 4 ряду. 32 ряда. Это мои 8 сантиметров. 32 ряда на 4 это 80. Значит, здесь я должна не довязать 8 сантиметров. Если на маленьком изделии я не довязываю 4 сантиметра до вот этой линии, то на большом изделии мы не довязываем 8 сантиметров. И начинаем делать прибавки. Значит, вы сейчас хорошо померьте. Вот вы закончили свое прибавление по плечу. Дальше вы вяжете просто по прямой, ничего не прибавляя. Вот эти расчетные ваши, у меня это 11 сантиметров. И мерить 11 сантиметров надо не вот так, вот сейчас у меня здесь будет 12 сантиметров, а мерить надо вот в растянутом виде, чтобы у вас здесь было вот в эти ваша ширина спинки. У меня эта ширина спинки 32 сантиметра. Значит, вот если я вот так вот приложу свой сантиметр, чтобы было 32 ширина, вот 33, я сказала, у меня чуть побольше, да? И вот я мерю. Вот у меня мои 11 сантиметров. Значит, я должна сейчас провязать 4 сантиметра еще до поймы. На большом изделии это 8 сантиметров. Значит, вы здесь вяжете то же самое. Вот смотрите, вот вы закончили припуски, потом вяжете кусочек по прямой, ваш расчетный, и дальше мы делать будем прибавление. Здесь у меня 32 ряда, да, а на маленьком изделии 16 рядов. Значит, мы начинаем вязать все то же самое, да, как мы делали по плечу. Лучше нарисуйте себе, так будет проще. Вот 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Значит, в первом я начну прибавки, в пятом прибавки, в девятом прибавки и в 13 прибавки. И довяжу 16 рядов. Значит, у меня будет всего 16 рядов, я должна связать. Если большой свитер, вы рисуете дальше свою. И мы начинаем вязать. Так, кромочную я снимаю. И все дальше по рисунку. Ну, я думаю, что вы не забыли, как мы это делали. Кром лицевой. И сейчас я начинаю прибавлять. Вот на ряд ниже я подхватываю петельку и провязываю ее лицевой. И дальше все по рисунку. Я этот ряд закончу. В конце с этой лицевой я тоже сделаю добавку. Это будет первый ряд. Потом 2, 3, 4 ничего не буду добавлять. Также в 5, 9 и 13. Давайте сейчас провяжем вот эти наши прибавки по проме. Вы сначала довяжите прямой участок, да, вот как я уже его сделала, а вы довяжите сначала вот этот прямой участок, а потом сделайте прибавки. Ну вот смотрите, я свои припуски сделала здесь по проме, да, немножко добавила. Вот от розового маркера я начала делать прибавки. И вот у меня мои 4 сантиметров я провязала. Теперь что мы делаем дальше? Значит, здесь
надо теперь, если у вас нет другой пары спиц такой же, вы просто здесь переснимите на нитку эти петли, и пока спинку мы отложим, да. Я пересняла, вот у меня есть стопоры, и одела другую леску. Взяла те же спицы и одела другую леску. Теперь что мы делаем? Вот смотрите, вот у нас вот так вот деталь. Значит, вы посчитайте. Так легко отсюда начинать считать. Сколько у вас здесь кромочных, да? Вот смотрите, я считаю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Чуть неправильно я посчитала. Вот отсюда, значит, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. И повесила маркер. Значит, я здесь наберу 20 петель. Или вот можно еще, вот тут еще одна, это будет 21. Значит, сейчас я здесь наберу 21 петлю. Вот вы тоже, вот это ваша спинка, вот отсюда начинаете набирать 20, сколько у вас петель, вы посчитайте. Я насчитала 21 петлю. Я, значит, вот здесь вот хвостик, который у меня был по спинке, я его пока обрежу и начну набирать. Вот я возьму этот хвостик, и вот от этого маркера, там, где я отметила, я начну набирать петли. Маркер мне немножко мешает, но так, раз, в каждую кромочную петлю, да, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 18, 19, 20, и вот здесь последняя еще маленькая, 21. Вот я здесь набрала 21 петлю. Вот посмотрите у меня, и здесь остался моя вот эти кромочные, они вот такой хороший красивый хвостик. Теперь я беру следующий моток для второй половинки. Я буду вязать с другого мотка. Так, здесь сначала. Так, другой моток я беру. А спицы я буду использовать те же самые. Я просто их вот протяну и начну отсюда набирать. Мне тоже надо набрать параллельно тоже 21 петлю. И вот я еще вот здесь тоже кромочные. Первая. Раз. Вторая. 2. 3. 4. 5. 6. 16. 17. 18. 19. 20. Но нам надо 21. Значит, я наберу вот еще одну петлю. 21 петля. Следующий кромочный. Вот. Тоже набрала 21 петлю. Вот смотрите, что у нас получилось. Здесь вот эта косичка 21 петля, и здесь одна косичка 21 петля. Это мы набирали как бы вы вот с изнаночной стороны. Теперь мы разворачиваем наше вязание
по лицу. И начнем вязать. Я буду вязать параллельно сразу две детали, вы понимаете, да? Если у вас это не получается, вы можете набрать сначала одну деталь, потом другую деталь, но тогда вы строго соблюдаете, чтобы у вас все было симметрично, все записывайте, сколько петель вы где набрали, как у вас было. Значит, вот сейчас я начинаю вязать отсюда. Значит, это у меня один клубок, но той же парой спиц. И мы начинаем. Значит, первая у меня кромочная, я ее снимаю. И после кромочной петля на лицевой части должна быть обязательно изнаночная. Вот я ее снимаю, потому что мы начинаем вязать сразу рисунок, да? 5 лицевая, изнаночная, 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 и последняя петля у нас кромочная. Значит, у нас получилась кромочная, перед ней изнаночная. Перехожу на вторую половинку, и здесь у нас должно быть все то же самое. Спицу вытащить и тоже вяжем. Кромочная первая мы снимаем, дальше у нас изнаночная с накидом, лицевая, изнаночная с накидом, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая. И если мы правильно посчитали, у нас тоже перед кромочной должна быть изнаночная. Вот она, изнаночная. И кромочная, изнаночным бабушкиным способом. Все, это мы провязали первый ряд по лицу. Теперь я разворачиваюсь и вяжу второй ряд по изнанке, соблюдая, естественно, рисунок, да? Сейчас я вот этот второй ряд провяжу, одну и вторую половинку, и потом мы с вами встретимся. Ну вот смотрите, два ряда я провязала уже, да? Я теперь буду вязать, вот и буду смотреть, у меня начало ряда здесь, первый ряд здесь, то есть ряд здесь по лицу, ряд здесь по лицу, развернулась, ряд здесь по лицу, ряд здесь по лицу. Если вы вяжете только одну половинку, значит вы вяжете только одну половинку. И теперь, вот для маленьких изделий я буду вязать просто сейчас эти две первые половинки, и как бы ничего больше сокращать не буду. Для больших изделий, вот так как я вязала вот этот мой большой худи, вот здесь, вот видите, я... Вот это мои передние половинки, вот одна передняя половинка, и здесь одна передняя половинка. И вот там, где у нас вот это место пройма, вот здесь в начале надо сократить 2 петельки. Не сразу, скажем, в каждом четвертом ряду опять сократить по одной петле. Я не буду объяснять вам почему, потому что это арифметический расчет. Если очень интересно, найдите на ютубе, что такое японское плечо, и там один ролик есть. Там конкретно все объясняется именно с математической точки зрения, почему здесь надо сокращать. Потому что впереди вот это плечо, там гипотенуза, катет, все, она чуть-чуть длиннее, поэтому, чтобы хорошо сидело изделие, на больших размерах вот здесь надо 2 петли сократить. Если очень большой размер, то 4 петли сократить. Вот. Ну, как бы вот послушайте, я это прекрасно все посмотрела, я поняла, в чем дело, но я не хочу на это тратить время, да? Значит, вот здесь вот в начале, вот в этом месте вы сейчас будете вязать, и первое, скажем, сократите во втором, уже третий ряд, в третьем ряду сократите одну петельку, и потом еще в седьмом еще одну. Значит, первые 8 петель, 8 рядов вы сократите 2 петли вот с этой стороны, и рисунок у вас останется, да? На маленьком изделии это не надо делать, это очень незаметно будет, да? Чуть дальше. Что мы смотрим дальше? Вот посмотрите, это у нас перед. Вырез по горловине переда у меня глубина 6 сантиметров для маленького изделия, да? Для большого вот здесь я брала, вот это у меня
8 сантиметров, можно 9 сантиметров. Смотрите, померьте сами, как вы хотите. 8 сантиметров, да? И я считаю, вот эти мои 6 сантиметров у меня, опять умножаю на 4, это у меня 24 ряда. Может, покрупнее, да? Мои расчеты, это у меня 24 ряда. Значит, здесь по горловине я также прибавлю 4 петли в каждом четвертом ряду, как я делала по пройме, да, вот как мы делали здесь вот по пройме. Поэтому мне, значит, в 16 рядах я добавлю эти 4 петли. Значит, из 24 рядов 16 мне надо оставить, где я буду делать прибавки. Значит, остается 8 рядов. 8 рядов я просто свяжу по прямой, ничего не буду делать. Вот из них я сейчас 2 ряда провязала. Значит, 1, 2 я уже провязала, 3, 4, 5, 6, 7, 8 рядов мне надо провязать просто по прямой, ничего не делая, да? Также вот вы рассчитываете у себя большой размер. Если у вас 8 сантиметров на 4, это 32 ряда, да? Значит, у вас здесь 32 ряда. Но так как у вас нам надо добавить, мы добавляли по пройме тоже в 8 сантиметрах, если мы здесь сразу начнем добавлять, будет некрасиво. Мы свяжем пополам, вот большой размер, разделить пополам, вы свяжите 16 рядов без прибавок, а потом 16 рядов делайте прибавки, только не в каждом четвертом ряду, а делайте в каждом втором. И вы добавите здесь 8 петель с одной стороны и 8 петель, когда будете вязать вторую половинку. Значит, понятно, да? На большой размер вы просто разделите пополам и потом в каждом втором делаете. На маленьком я буду делать так, как я и делала, в каждом четвертом. То есть я провяжу из 24 рядов 8, а 16 у меня останется, как раз я в каждом четвертом прибавлю по одной петле, добавлю 4 с этой стороны и 4 с этой стороны. Значит, давайте сейчас мы провяжем вот эти добавки. Делайте точно так же, как мы делали и вот здесь по пройме, и как мы по плечу делали. То же самое делайте добавки. Сначала вяжем по прямой, и потом вот здесь, где у нас пройма, мы начинаем делать прибавки для горловинки. Ну, чтобы не говорили, что я вас бросила в свободное плавание, хочу показать, как я начну делать прибавки, тоже здесь по горловине, да. Вот я провязала свои первые 8 рядов, как я вот рассчитала, да. Значит, у меня здесь первые 8 рядов по прямой я провязала. И теперь 16 рядов, вот я их уже нарисовала, я буду делать прибавки. Значит, вот по одной петле с каждой стороны. И для этого то же самое. Значит, это у нас правая сторона, значит, прибавки будет здесь. Я повесила маркер, 4 петельки, так же, как мы делали на плече, да. Это у меня левая часть. Здесь я повесила с этой стороны маркер, 4 петельки, чтобы знать, где делать прибавки. И вот мы начинаем наш первый ряд. Так, кромочная я снимаю. Также вяжу по рисунку. Это у нас лицевой ряд. Значит, мы изнаночную снимаем с накидом, а лицевую провязываем. И вот мы подошли к лицевой петле, которая перед маркером, да, и с ней на ней будем делать прибавку. Вот я снимаю петельку и провязываю по рисунку, она у меня должна быть лицевой, и вторая тоже лицевой, и заканчиваю ряд до конца. Это одна половинка, и я также сразу перехожу на вторую половинку, так как я вяжу симметрично. Здесь я тоже снимаю кромочную, изнаночная, лицевая, изнаночная, потом вот эта лицевая, из нее мы начинаем делать прибавки. Сейчас мне надо сделать прибавку тоже лицевой. Вот я ее снимаю и провязываю лицевой. И дальше все по рисунку. Вот это я сделала одну прибавку в первом ряду. Следующие 3 ряда я вяжу, ничего не прибавляя. И так я сделаю 4 раза.
Ну, смотрите, что у меня получилось. Вот я свои припуски здесь вот на горловинку сделала и здесь на горловинку сделала. Теперь, если мы повернем, вот сложим, так как это будет у меня уже реально находиться, вот посмотрите, что у нас получается, да? Вот так, если расправить, да, вот видите, вот эта горловинка. И здесь у меня должно было быть 6 сантиметров. Вот у меня даже 7 получилось, так что все нормально. Что мы теперь должны сделать? Значит, или считайте, сколько петель у вас сейчас на спицах. Должно быть одинаково, естественно, да? Или можно вспомнить для проверки. Я на плечо, у меня по плечам было 21 сантиметр петля и 21 петля. И сейчас я по 4 петли добавила. Значит, у меня сейчас должно быть на спицах по 25 петель. Можно для проверки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Здесь правильно. Маркер я могу уже убрать. И с этой стороны 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 21, 22, 23, 24, 25. Тоже 25 петель. Значит, все правильно. Значит, у меня сейчас здесь на каждой полочке по 25 петель. Теперь вспоминаем, сколько у нас петель было здесь вот по спинке до прибавления. Значит, у меня было 63 петли. Вот смотрите, значит, у меня было 63 петли на спинке, а на полочках сейчас у меня 25 и 25, 50. Минус 50. Получается 13 петель еще как бы мне не хватает. Вот эти 13 петель мы делим пополам. Получается 6. И как бы сейчас проверим, да? 6 как минимум. Вот эти 6 петель мы должны сейчас вот в следующем ряду мы будем с вами их набирать. Значит, на этой полочке с этой стороны, на этой полочке с этой стороны. И как мы будем делать? Сейчас посмотрите, я вам сейчас покажу, чтобы было все понятно, да? Значит, мы вяжем так, как мы и вязали. Начинаем наш узор. Это у меня лицевой ряд сейчас. Вот. И мы доходим с вами до конца. Здесь очень важный момент, чтобы правильно набрать количество петель и чтобы по рисунку совпадало. И кромочные наши сейчас должны совпадать. Вот смотрите, я подхожу к концу. Вот у меня кромочная, я ее буду провязать как лицевую. Вот у меня сейчас мои 25 петель. Теперь мы набираем 6 петель. Значит, у меня лицевая 1 изнаночная, 2 лицевая, 3 изнаночная, 4 лицевая, 5 изнаночная, 6 лицевая, и я наберу 7, потому что у меня перед изнаночной должна быть, то есть перед кромочной должна быть изнаночная. Значит, я набрала не 6, а 7. Вот здесь у меня 7 петель. И плюс 2 петли мы с вами наберем на кромочную. У нас будет двойная кромочная. Вот такая вот, как здесь, да? Вот видите, она такая двойная кромочная. Это чтобы было хорошо пришивать молнию. Вот эти 2 петельки мне надо на кромочную. Как она вяжется, я вам покажу. И также оставлю ссылку. У меня есть отдельное видео, как вязать эту кромочную. Значит, мы набрали 7 петель плюс 2 на кромочные. Значит, итого я набрала 9 петель. Теперь перехожу на вторую сторону у меня. И здесь мы будем вязать. Значит, я тоже наберу 9 петель. Вот смотрите. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9.
Если вы вяжете каждую деталь по отдельности, вы запишите, сколько вы набрали здесь и сколько вы набрали здесь. Значит, я набрала 9 петель там и там. И теперь посмотрите, как мы будем с вами вязать. Вот, я эту часть провязала. Сейчас буду вязать вторую полочку. Здесь сразу начну работать с кромочными. Значит, в лицевом ряду кромочные петли. Здесь у меня они будут справа, на этой спице они у меня будут слева. В лицевом ряду кромочные, обе кромочные мы провязываем лицевыми. Вот я их сейчас 2 сразу лицевыми и провяжу. Раз. И 2. После кромочных у меня идет изнаночная. Давайте в первом ряду мы провяжем ее просто здесь изнаночная, без накида, чтобы не путаться. Потом у меня идет лицевая, опять идет изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, потом кромочная, которая у нас здесь была, она будет у меня идти лицевой. И дальше мы продолжаем по рисунку. Вяжем, да? Вяжем мы с вами до конца ряда. Так, я дохожу до конца. Здесь кромочная бабушкиным способом. Это кромочная по пройме. Теперь я разворачиваюсь. И теперь мы вяжем опять в сторону середины нашей полочки, там, где у нас будет молния. Значит, здесь начинаем вязать по рисунку. Я сейчас единственное покажу вам, как вяжутся кромочные, чтобы вам было понятно. Значит, кромочные в изнаночном ряду вяжутся следующим образом. Значит, в лицевом ряду кромочные провязываются лицевыми, а в изнаночном ряду, вот я подхожу сейчас к этим кромочным. Так, здесь изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая. И вот 2 кромочные в изнаночном ряду, они просто снимаются, не провязываясь, видите, и нитка остается перед работой. Все. Теперь мы переходим вторая половинка, там где вот мы набрали петли, еще ничего с ними не делали. Здесь я тоже сначала вот эти 2 петли, они теперь кромочные 2 с изнанки, я их просто пересниму, нитка перед работой. Вот. Следующая идет у меня, значит, по лицу она должна быть изнаночной, а с изнанки она должна быть лицевая, следующая петля. Так, значит, я провязываю лицевой, потом изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная. И вот эта изнаночка, которая была у нас с этой стороны, она была кромочной. Вот мы правильно, все у нас, видите, совпал рисунок. И мы просто дальше заканчиваем наш ряд. Так, в принципе, уже такие сложные моменты у нас почти вот по полочке позади. Единственное, сейчас я вот еще раз вам докончу ряд, еще кое-что расскажу. Так, вот я довязала ряд до конца. Все. Вот теперь смотрите. Вот наши 2 полочки. Вот они здесь так соединяются. И здесь у нас
уже пойдет молния, да? Вот это наша горловинка. Значит, что мы теперь должны с вами делать? Мы теперь должны вязать с вами по прямой опять до того места, где мы начнем делать скос по пройме. Значит, если вы не отмечали, вот у меня это отмечен розовым маркером, где я начинала делать спуски, да, вот. Ну или также можно померить опять. Значит, у нас должно было быть здесь 11 сантиметров сверху, да, если помните. У меня, во всяком случае, было 11 сантиметров. И последние 4 сантиметра я буду делать опять такие же, то есть не спуски, а наоборот буду добавлять в каждом 4-м ряду 4 петельки на пройму. А здесь будет просто идти по прямой наша двойная кромочная. Сейчас вам еще раз расскажу. Сейчас вы вяжете по прямой до того места, как вы начнете делать вот такие же припуски по пройме, как мы делали по спине. Значит, вот здесь такой же кусочек у вас должен быть, неправильно сказала, вот сверху такой же кусочек должен быть связан по переду, как мы вязали по спинке. У меня это 11 сантиметров. Вы вспомните, сколько у вас это, и вяжите такое же расстояние. Именно вот от этого места, да, вот где начинается у нас перед. А что у нас с кромочными, еще раз вам напомню, да? Значит, вот сейчас будем вязать лицевой ряд. Вот на этой полочке у меня кромочные в конце ряда. Значит, я в конце 2 лицевые, то есть 2 последние петли вяжу просто лицевыми. В начале ряда тоже 2 петельки. Здесь у меня двойная кромочная. Здесь мы вяжем 2 петельки просто лицевыми. 2 лицевые. С изнанки в конце ряда кромочные мы 2 просто переснимаем нитка перед работой. В начале ряда мы тоже их переснимаем. Нитка получается перед работой с изнанки. И все. И так все время мы вяжем вот эти кромочные, чтобы у нас получалась вот такая вот. Вот видите, это кромочная у меня здесь. Вот она идет. Вот эта кромочная. Она двойная, она с 2 сторон. Очень красиво получается. И она у нас будет хорошо для пришивания молнии. Значит, сейчас мы вяжем с вами по прямой до того места, где мы должны будем делать, начать припуски по пройме. Припуски по пройме. Сделаем припуски по пройме. И там мы с вами встретимся. Тогда у нас полочки и вот спинка до проймы будет связана. Ну вот посмотрите, я связала обе половинки переда, и вот даже все одела назад на одни спицы. Вот у меня все петли теперь на одной спице, и спинка, и перед. Значит, вот эта ниточка, которую здесь я вязала правую половинку, да, осталась у меня вот нитка, я ее не хочу обрывать. Я не буду ее обрывать, потому что ей потом можно будет начать вязать рукав, чтобы меньше было узлов. Вы как хотите. Если у вас трудно так с клубком вязать, вы можете оборвать, потом просто прятать. Вот эта ниточка, которая была вот здесь на левой стороне, вот сейчас с ней я буду продолжать вязать вот по кругу. Сейчас соединю полочку со спинкой, и здесь спинку со полочкой соединю, и буду вязать по кругу дальше мой кардиган. Значит, сейчас мы вот находимся в этом месте. Мы сейчас все соединим и будем по кругу вязать тело нашего кардигана до низа, да. Значит, у меня здесь по меркам от проймы до низа 20 сантиметров, включая резинку. И резинку я буду вязать, ну, сантиметров 4-5. Это маленькому ребенку, думаю, 4-5 сантиметров резинку. И потом весь все по низу петли закрою, и у меня тело изделия будет готово, да? Значит, для большого кардигана у меня было то же самое. Мерки вот здесь 40 сантиметров от верха до низа, включая резинку. Резинку тоже я, наоборот, может 6-7 сантиметров делать, как хотите, да? Вот, значит, сейчас мы будем с вами продолжать вязать, соединять по кругу. Значит, я померила, у меня хватает ширины изделия. Вот этот кардиган по моим
размера у меня все хватает. Значит, если что-то у вас там пару сантиметров, вы считаете, что узковато, вот здесь вот в подрезах вы можете набрать пару петель, максимум 5 с одной стороны и 5 с другой стороны. И за счет этого у вас увеличится немножко ширина по груди. Значит, я этого делать не буду, но когда я буду соединять, вот посмотрите, у меня заканчивается здесь лицевая, изнаночная, кромочная. Кромочная буду вязать лицевой. С этой стороны у меня тоже лицевая, изнаночная, кромочная. Кромочная, лицевой. Значит, у меня 2 лицевых рядом. Вот посерединке я наберу одну петельку, также вот накидом, да, чтобы у меня было изнаночная, чтобы рисунок шел по кругу. Здесь то же самое. Я наберу одну изнаночную посерединке. Вот я сейчас в одном месте вам покажу. Я думаю, что я понятно объяснила, но если вдруг кто-то не очень знаком с подрезом, вот эти подрезы, вот, которые здесь можно под мышкой условно набирать, за счет этих подрезов можно немножко расширить изделие в груди. Так, еще раз. Вот здесь у нас двойная кромочная, она продолжается в начале и сейчас в конце ряда. Значит, в начале ряда я 2 провязываю лицевых в лицевом ряду, и в конце ряда тоже 2 лицевых провязываю. В изнаночном ряду мы эти 2 не провязываем, снимаем и нитка перед работаем. Значит, сейчас я просто покажу, как сделать подрез. Ну, я думаю, это понятно. Значит, сейчас чуть-чуть. Вот, посмотрите, я сейчас, кстати, маркер можно убрать. Подхожу к концу ряда. Вот это кромочная у меня. Кромочную я провязываю лицевой. Делаю петельку для изнаночной петли. В изнаночном ряду я ее уже буду вязать изнаночной. Ну, в изнаночном ряду она будет лицевой, да? И вторую кромочную тоже провязываю лицевой. И дальше вяжу уже все по рисунку. И то же самое я сделаю вот во втором подрезе, добавлю одну петельку. И буду вязать поворотными рядами туда-сюда, туда-сюда на нужную мне длину. Значит, до резинки, потом провяжу резинку 1 на 1. Просто перейду с этого узора, просто перейду на резинку 1 на 1. За счет смены узора немножко стянется и будет по низу резинка. Здесь уже, так сказать, все понятно. Значит, сейчас мы продолжаем с вами вязать. У меня поменьше будет работа, так как маленький размер. Для большого размера вот эта часть изделия, она довольно трудоемкая по времени, да. Вот смотрите, вы будете вязать сейчас от проймы до низа вместе с резинкой. Здесь как бы вяжете все по кругу, но времени это займет, ну, достаточно, смотря сколько у вас есть свободного времени, как быстро вы вяжете. Так что давайте будем продолжать работать. Я буду вязать маленький, вы вяжите большой. И когда мы закончим с вами низ, тело изделия, закроем резинку, мы продолжим с вами. У нас останутся рукава и капюшон. Продолжаем. Вот смотрите, я закончила тело моего проекта, до тела кардиганчика. Здесь перешла на резинку 1 на 1 и закрыла петли, да? Значит, у меня здесь по высоте от здесь плеча до низа 39 сантиметров. Здесь в обхвате у меня получилось 34, в принципе, я думала 35, растянется, это будет все нормально по размеру. И теперь мы должны... и вот посмотрите, я закрыла здесь петли по низу, да, значит, здесь вы как хотите, вы можете закрывать, как вам нравится, да. Если вам нравится мой способ, вот я его закрыла, он получается очень эластичный такой, да, значит, я оставлю ссылочку, у меня есть специальное видео, я когда большой кардиган вязала, я закрывала петли и снимала видео, значит, вы можете посмотреть, если вам нравится, сделайте точно так же. Вот, и что мы теперь делаем? Мы теперь переходим к рукаву.